К зиме. Стихотворение Константина Бальмонта. Лес совсем уж стал сквозистый, редки в нем листы, скоро будет снег пушистый падать с высоты. Опушит нам окна наши в детской и везде, загорятся звезды краши, лед прильнет к воде. На коньках начнем кататься мы на звонком льду, будет смех наш раздаваться в парке на пруду, а в затишье комнат прятки, в чет и нечет счет, а потом наступят святки, снова Новый год.